Незаменимая вещь для летнего отдыха, пикников и походов. Это многофункциональная лопата Xiaomi. И в чем же ее фишка? Помимо основной функции копать, она может рубить, пилить, резать, закручивать и даже ловить рыбу. Компактный и удобный чехол для хранения, легко собрать и разобрать. В комплекте есть маленькая аптечка, компас, нож, резак и гарпун. Так что это устройство из длинной лопаты может легко превратиться в саперную, или, например, в копье, или даже в гарпун для ловли рыбы. Просто бросьте это чудо с собой в рюкзак или багажник авто, и вы будете во всеоружии.